Как поется в песне, ребята, одного знаменитого человека, которого нет в живых уже. Пусти меня ты, мама, пусти меня, родная, пусти, ведь мне идти пора. В лазурном шуме песни и там братва гуляет, и не мешают мусора. Погнали.
старый. Вот он уже. О, коты уже нападают. Ну, уже кто-то едет по льду. Все, пошла возня уже. Да. Ну что, братцы, все, ребят, Тверская область, ровно 12 часов пути, поменял 4 транспорта, с Пашей доехали, ребят, на базу. Кто смотрел зимнюю серию, зимний сезон, так скажем, тот в курсе, а кто немного не понимает, то, ребята, позвал меня Паша в гости за весенним судаком. Прошлый зимний выезд у меня так и не получилось его здесь поймать. Точнее, мы поймали двух, но я его не достал. Достал Паша. В общем, Паша говорит: Андрюха, делаем попытку номер 2. В Тверской области, ребята, вовсю уже весна. Смотрите, сколько снега стало. Сейчас с Пашей ходили на лед. Лед уже подняло. На льду снега практически нету. Красота. Немножко отдохнем с дороги и на рыбалку. Сегодня первый день заезда, ребят. Сейчас ровно 6:30. В общем, ребята, в 6 вечера я выехал, и вот в 6:30 утра я здесь. Самолет, автобус, машины. Ура, на месте, ребята. Расцветает, красота. В общем, впереди 10 дней рыбалки. Я думаю, будет интересно. Все, кайф. По пути заехали, забрали живца. В общем, заряжены, ребят, но немножко уставшие с дороги. С Пашей даже выходили, умывались, потому что вырубает. Тяжело ехать в ночь, конечно. Но как бы ни было, ребята. 12 часов, ребята, я за 2000 километров на рыбалку. Кайф. Все, заносим вещи, располагаемся. В базе тишина, ребята. Банька, в которой я парился. Так как-то непривычно, тут такие сугробы стояли жесткие. А сейчас уже открытая земля. Мы в том же домике, в котором мы были. Понравился мне этот домик. Паша говорит, может, возьмем другой. Я говорю, не, давай в этом же. Мангальная зона, беседка. У нас живец, ребята, здесь. В общем, все. Кайф. И водоем. Живчика нам надо будет посадить. Компрессор ты взял, да? Да. Я уже полку освободил. Все четко. Надо сейчас туда захреначить. Пойдет. Так, братцы, настроение поднялось. Завтракали. Да, братулец? Да. Как я и сказал, ребята, план Б. Будем брать судака. У нас в эту поездку очень много чего нового. Прям охота все показать. Но время поджимает, надо бежать на лед. Уже его нормально так порядком рассвело. Красота. Ну, да. Ну, как и сказал, ребята, мы в том же домике. Моя берлога слева. В общем, не знаю. Потом попозже покажу. Ну, в принципе, ничего не поменялось, да, братух? Да. Дом новый, абсолютно новый. Раскидались, в общем, красота. В этот заезд, ребята, у нас жалится на миллион. Есть вот машина, да, Жигули, а есть Феррари. В общем, сейчас покажу, ребята, небольшой обзор, так скажем. Потому что это просто вещь.
Кто занимается жальницами, мне кажется, будет интересно посмотреть вот именно все нюансы, которые здесь сделаны. Ну и в общем, сейчас покажу. Так, ребят, в общем, это получилось как? Нашел Паша человечка, так скажем. Ну и человечек заинтересован жерлицами, сам рыбачит. В общем, начнем, ребят, с простого. Наверное, вот эта чашка, да, тарелка, как многие называют. Да. Смотрите, ребят, как она выполнена. Диаметр здесь 200, то бишь под 180 бур уже она будет закрывать. Ну, какие проблемы с тарелками? Плохой пластик. Какие-то чашки, они лопаются, или бывает, когда вмерзает, там отбивать, начинает лопаться. Здесь сделано, не знаю, здесь какая-то фанера или какой-то пластик. Братуха, ты вот мне скажешь? Да, она пропитана. Ну, я, честно, тоже материал не знаю. Ну, чем ты знаешь, что еще пропитано, чем что-то не прилипало ничего. Ну, от воды, да, получается? Да. Сейчас уже многие, наверное, стали делать изолон. Смотрите, ребята, здесь уже такая проставочка. Где-то тарелка миллиметра 4, и вот проставочка миллиметра 4. Это вот, ну, для утепления лунки, чтобы ставили и меньше она замерзала. Ну, смотрите, ребята, они уже такие, так сказать, оригинальные. Видите, сделали гравировочку. Барракуда. Паша, это ты, да, замутил, да? Да. Рыбка такая. И, в общем, видите, ребята, сделали надпись «Рыбалка с дрюней». В общем, это сделали прям как подарком. Но здесь не просто так, здесь еще стоит штрих-код. Я бы, конечно, удивился, но смотрите, сейчас, ребят, Паша покажет. Там на камеру видно быть? Да, будет видно. Вот наводим штрих-код. Оп. И все, ребята. И на канал. На мой канал «Рыбалка с дрюней». В общем, я так понимаю, можно сделать все, что угодно, да, братуха? Да. Подарок от любимой жене, брату, зятю, сыну. В общем, вот такие тарелки, ребята, смотрите. Вот как они выглядят. Ну, здесь уже доработочка, я так понимаю, вот это именно прокладка вот эта утепленная, чтобы не промерзала. И, вот, не знаю, Паша говорит, какая-то пропитка какая-то интересная идет здесь. Я просто не запоминал все, что он мне говорил, там столько всего. Угу. В общем, у нас 20 жалец, 10 мне, 10 Паше, как бы, в общем, Паша себе заказал вот такую просто барракуда. Ну, а для меня, естественно, как бы, ну, гравировочка канал. Вот, то, что по тарелкам мы имеем. Ну и вот получается сам вход под стойку жерлиц. Так. Ну, в общем, сама жерлица, ребят. Погнали. Вот смотрите, вот такая вставочка. Видите, жерлица поднятая, это большой плюс. Я давно такие жерлицы хотел. Это именно кто рыбачит с ночевками. Во-первых, можно хорошо засыпать снегом. В общем, вот таким диаметром можно засыпать до катушки. Ну и, в общем, когда вот метели, вот сейчас последнюю рыбалку крайнюю, у меня просто перемело, у меня жерлиц не видно было. Здесь уже такого вопроса не будет. Так, ребят, ну это прям, я не знаю, вот какие нюансы по жерлицам. Вот, Паш, ты сколько рыбачишь жерлицами? Много? Да. Какие вот косяки у жерлиц? Вот? Нюансов очень много. Во-первых, флаг проблемный. Флаг. Его по-любому покупной переделать. Заводской ты имеешь в виду вот Да. сам флажок, да? Даже, вот, начать даже с самого флага, да, сам флажок. Тут все, конечно, просто сделано. Ну просто. Смотри, ребят, во-первых, он большой, а стоит уже светоотражающая. Да, светоотражающий здесь. Здесь, да. Это да, это, конечно, многие, да, переделывают, но именно что большой, издалека, во-первых, можно увидеть, ну и с фонариком, если подсветишь, как бы вот. Сам флаг, ребята, в термоусадке, это для того, чтобы можно, когда живца берешь, на морозе, не, вот руки прилипают, многие сталкивались с этой проблемой. Вот берешь, он прям прилипает, здесь уже таких проблем не будет. По катушкам, так это вообще я молчу. Да, дальше вторая проблема, это вот. О чем даже мы с тобой думали, Да. как сделать, чтобы не было ложных сработок. Да, вот знаете, бывает, когда вот ребята вот именно по катушке, здесь Да. какой-то лед, сработка, он прокручивается, или наоборот плохо подгнутый, живец бойкий, у тебя постоянно он стреляет, да? Вот когда именно начинающий такого момента не знает, сильно загнешь, у тебя прокрут да, идет, да. чуть-чуть слабо загнешь, у тебя наоборот самострел, если живец сильно бойкий, допустим, или там какой-то окунь. Здесь, ребят, смотрите, какой механизм сделан, я просто в шоке, конечно. Вот такой крабик, и на катушке как бы стоит такой же крабик, и он как бы, вот видите, в пазики впадает, и все. Да. Вопрос исчерпан. Просто он здесь ни на леске, ни на катушке, ни в катушке. Там его не зажмет, там не защемит. Он стоит отдельно. В общем, с двух сторон такие вещи.
Блин, это круто, конечно. Катушка магнитная. По катушке, ребята, это вообще, конечно, я прям не знаю, молчу. Вот многие тоже знают такой момент, когда, допустим, щука резко там или судак резко бахнул, и получается у нас бац, накинулась петля, и, соответственно, у нас катушка застопорилась, щука или судак выбрасывает. Здесь, ребят, такого момента нету, потому что стоит магнитная прослоечка. Здесь стоит вставочка. Ну, знаете, кто вот мультипликатором работает, вот здесь такой момент. То бишь она сама в себе притормаживает. Ну, ход хороший, хотя, смотрите. Ну, такого, видите, нет. Это вот такой момент, именно что человек вот именно сам доработал, потому что я такого никогда не видел, если честно. Катушка, ну, не знаю, простая катушка, он пластмассовый, тут даже видно механизм, то бишь стоит такая же трещотка. Вот. И, соответственно, мы выставляем на крабик вот это все дело. Неудобно чуть-чуть. Вот все. Вот катушка у нас железо заряжена. Сработка. Идет вымотка. И, в общем, как будто бы петля не должна быть. Но если даже у нас происходит петля, да, братух? Правильно я говорю? Да. Вот у нас, ребята, произошла петля, как у многих. Из-за вот этой перегородки, ребята, жалится, продолжает работать. Леска тут идет вовнутрь стойки. И, в общем, она идет, ребят, постоянно по центру. То есть, если у многих жалец идет прорез, засыпаешь снегом, леска сдвигается, да, она где-то в краю, перемерзает, то здесь постоянно леска, ребят, в центре. Вот как-то так. Не знаю, сейчас прям с утра с дороги я прям что-то прям добавить не знаю, как что добавить. Ну, мы будем рыбачить. В процессе, да, в процессе, да. А так вот так, ребята, жалится складывается. Здесь, видите, стоит ограничитель, чтобы дальше не рвать. Мы спокойно спустили, поставили на стопор. В общем, вот так. Стоечка не просто суется, видите, ребята, она как по резьбе вкручивается. Все. То бишь она уже там, будешь там задевать, она не отвалится, не упадет. Ну, я не знаю, ребят, что скажете, вот прям круто. Ну, очень круто. Сделано, смотрите, все качественно, так прям грамотно, красиво. Да, придраться не к чему точно. Да, Паша уже дома напустил леску, намотал, поставил грузила, поводочки, двойнички. Как обычно пишут, тройники, ребят, никогда не перейду. Только двойники, только двойники. В общем, такого плана, ребята, вот так она выглядит, смотрите. Вот у нас здесь 20 штучек. Паша все приготовил. Вот есть такого цвета катушка. Даже смотрю, братан, видишь, здесь заглушка такая, здесь такая. Ну, то бишь тут не просто как-то, ребят, тюпляп. Жалится на миллион, реально. Но катушки, конечно, сделаны, ребят. Да, там красненько. Самое интересное то, что даже здесь рыбалка с дрюней, видишь, братан, гравировочка. Да. А у тебя барракуда, вон, смотри. Ну да. Блин, ну класс, смотри. Вообще, Да ништяк. вообще ништяк. Столько желез перебрал. Лучше, я не знаю. Да, ребят, я, кстати, много в руках желез тоже видел. Трансформеры, вот Паша вот именно любит. А здесь прям... Ну, это ручная работа, ребят, это не просто там какая-то Да, клепайка. Человек все это делает сам. Человек это делает все сам. Блин, красота. Вообще круто. Да. Сделано прям реально, ну, видно, что прям очень-очень здорово, мощно. Вот такие дела, ребят. Вот в эту рыбалку мы будем их тестировать, смотреть, рыбачить. Будем обновлять. Жалятся все абсолютно новые. Поклевок не видели. Вход, видите, ребята, сделан вот так. Все очень грамотно. Не знаю. Но на первый взгляд это, конечно, выглядит дорого-богато. Классно вообще. Никакого колхоза, никаких там заусениц, там что-то. Все сделано, ребят. Все запаяно, просто пушка. Такие дела. В общем, ребят, номер телефончика оставим в описании. Кто заинтересован, ребят, я знаю, что есть различные жалицы, как бы, но вот именно кто прям хочет супер-супер, можете написать человеку, обратиться. Ну и скажете, что от нас, то вам сделают скидочку. Да, кстати, вот здесь вот этот код это на его канал, на телегу. А, да? Код.
Но я вот не знаю, как ее передать. Угу. Наверное, никак не передашь, наверное, через это. В общем, ребят, координаты оставляем. Звоните, пишите, интересуйтесь. Потому что, мне кажется, Паша говорит, он даже что-то хотел сделать еще какое-то освещение даже при сработке. Лампочка. Да, лампочка. Там, короче, ребята, человек просто реально делает вещи. В общем, пишите, звоните, интересуйтесь, обращайтесь. Мне кажется, блин, кто занимается, ну, в комплекте такие жерлицы должны быть. У каждого. Класс. Хотел показать, ребят, живца-то мы уже затарили, вот смотрите, вот так холодильничек в такой фляжке. Платвичка, так что все четко. Ну все, будем выдвигаться. Надо сегодня хотя бы выставиться, а там потом дело пойдет. Так, красота на водоеме, ребята. Лещатники. У нас уже стоит палатка. Толя нам поставил палатку, уже кормит немножко. Потому что в этот выезд будем ловить леща и судака. Ни в коем случае не щуку. Я выйду на лед, хочу посмотреть, какое состояние. Ну и надо в кан воды набрать. Потому что же сами затарили в холодильник. Ну, а так будем брать потихоньку и работать. Красота. Последний лед, ребята. Тут уже лед взорвало. Набрал водички. С утра морозик, градусов 8-9. У нас впереди оттепель, ребята, 9 градусов. Так что кайфовать будем, загорать. Так, задача минимум, ребят, с дороги. Заезд тяжелый. Надо выставить жерлицы, подкормить удочки, которые у нас уже готовы. В общем, ну и к обеду прийти, покушать и выспаться немножко к вечеру. Ну а вечером проверка. В общем, день такой сегодня. Ну а с завтрашнего дня рыбалка. Паша что-то траванулся, живот болит что-то. Привез опять вкуснятины, блин, ребят. Хлеба своего. Пашка вообще красавчик. Это напарник. Так напарник. Приятный и душой, и телом, я имею в виду, и мозгами.
братан, в этом году уже вести буду. Красота. Спать тоже неохота. Вообще. Слишком маленький живчик, даже крючок не залез. Свои груза лучше ходят. Так, как ставим? Вот так? Лицом как правильно? Так надо, да? А тут такой флаг, братух, что Увидим, да? да. Ох, ребятки, погодка класс. В общем, бурю. Заряжаю жерлицы, так ставлю. Пашки. О, красотки какие. Новые, еще не нюханные, ребята. Блин, выглядят, конечно, не пушка. Так, лунка тут еще не видно. Снега-то нету. Ну, вдвоем, что, быстренько сейчас расставимся. Толя, говорит, лещ днем клюет. Так что мы и днем побалдеем. Сегодня надо поставить галну. А потом разберемся. Лёдик такой тоже пойдет. Берем мощный обхват, ребята. Большую площадь забираем, потому что надо найти, как обычно. Водоем-то, смотрите, какой большой. Если я у себя где-то там через каждые там 10-15 метров, то здесь прям по 30 метров, по 40 от жерлицы. Так в размах делаем, надо найти, а потом смещать будем, переставлять как бы. У нас времени очень много. Такие дела, ребятки. Класс. Заряжать одно удовольствие. Да, вообще мягенько, да? Вон, друзья, смотрите, как катушечка работает. Оп. Как по маслу. Угу. Что, глубина такая, что ли, большая? Да, почему-то Да? Метра 4, да, где-то, браток? Нет, я говорю, а метра 4 глубина?
Нормально, что? Я там одну жизнь ставил. То ли на ходу кто-то пытался живца схватить. Я понял, я ее прям только подставил. И она как щелкнула. Из рук у меня. Ничего себе. Вроде закрепил хорошо. Тарарарай, тарарарай, тарарарай. Лед трещит, ребята. Садится. Лед трещит, садится. Так. Ну что, мы тут доставляем новые жерлицы. Аккумулятор сел. Блин. Паша пошел за аккумулятором. Что-то не заряженный у нас. Одна батарейка была. Мы что-то думали, хватит нам 20 жерлиц поставить. Вот так вот. Катушки, конечно, космос, ребята. Эти сама работает. Оливка 6 грамм. Есть контакт. Раз, два, три, четыре. Вот так вот. Снега нету, как раз не будем засыпать. Посмотрим, как вот эти подставочки будут работать. Сорожка хорошая, то, что нужно. Ой, тихо. Тихо, мать. В прошлый раз, когда я сюда приезжал, у нас живец прям помирал весь, блин. Посмотрим, как сейчас. Как с кислородиком-то. Поехали. Вот так вот. Красота. Ну вот и все, я ухожу из твоей жизни. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та, вроде Стас Михайлов, не помню. Все, ребятки. Пятачок мы раскидали, и тут дежурные немножко. 3-4. Это так, на просмотр. Паша сходил в батарейку, принес, мы еще корм забыли. Сейчас пойдем в палатку, сделаем луночки. И... Точнее, они там есть, надо их просто обновить и закормим немножко. В принципе, на сегодня у нас работа выполнена. Хотя такая погода, ребят, ходить даже неохота. Но надо немножко поспать, потому что подрубает прям вообще на корню. Так, ну что, наша палаточка. О, в палатке Ташкент, ребята. Луночки. Тут они не промерзли даже. Чуть-чуть обработать края. И можно кормить. Сейчас Пашкой закормим. Завтра я леща достану тут вон. Что? Леща достану. Лошечка залезет, братан? Да. А эти поменьше лунки. Сейчас вот приготовим. Ходи, браток, пока самосвал возьми. А как он называется правильно? Кормушка закормочная. 500 грамм. Ага. Ага. Вот это 500 грамм увлажненности сейчас башнем. И будет огонь.
3 штуки поймал, да, говоришь? Да. Ну, Неплохо. он говорит, рано пришел, вот тут с 11 лет. С 11 дня? Угу. Это что? Да. Днем? Да. Охренеть. С 11 дня. Вот дела. Сейчас мы тут Польшу приготовим, братух. М-м-м. Не знаю, какой взял. Хоть бы сам ел, блин. Там есть это, вот, с мотылем, походу, другой пакет. Да. Так, нам закормить чисто, удержать. Ну, раз они кормили, братан, но тут так и трется. Три штучки лежит. Угу. Увлажненку можно, правильно ты говоришь, так сыпать. блин. Да, конечно. Нет, если тут течение было, тут его нет. Да. Да увлажнен там нормально, но подольше лежит на дне. Комки эти. Надо побить, поесть, наверное. Так, друзья, ну что, мы на базе, время обед. Все-таки решили мы немножко отдохнуть, 2-3 часика, потому что с дороги реально такое себе. Надо отдохнуть. А вечером в бой. Готовим, в общем, на вечер удочки. Прошлый поход мы делали с Пашкой. Но в конце так мы что-то и не заняли. Сидели, мы там кормили. Вот эти две мы готовили уже, а сейчас вот достали там Паша с ящика все, что есть. Короче, тут соображаем на вечер, так скажем. Вот, перекусили немножко. Погода бомба, солнце, блин, красота, весна. Так что, да, мы лучше немножко отдохнем, а вечером посидим, проверим жерлицы. Ну, можем попробуем на леща посидеть что-нибудь. Ну, а так планируем с Пашей каждый день сидеть на леща. Вообще кровь из носа будем сидеть. Утром, днем, вечером, как получится. Потому что ребята ловят, мы сами видели и до этого нам говорили, как бы, то, что здесь он поклевывает. Да, рыба такая, как бы, не особо по качествам вкусов, по вкусовым качествам она нормальная, но так чисто душеньку надо оторвать, потому что ну, прикольно все равно на удочку половить. Попадаются такие хорошие лапки. Вот такие дела. Так что все, сейчас довязываюсь и на боковую будем спать. Ты. Раз, два, три, 4, 5, 6.
Добрый вечер, друзья. Ну что, шикарно поспали, кимарнули 2 часика. Погода, пушка, ребята, солнышко. Я даже очки пришлось одеть, потому что вот видите, как отблеск такой прям. Ну что, мы удочки связали, термос заправили, в общем, хотим посидеть. Первый день хотим посидеть, потому что люди ловят потихоньку, помаленьку, даже днем проклевывают. Ну и будем уже как раз вечерку возле жерлиц, потому что судак выходит только вечером, ночью. Ну а днем так в основном щучка проскакивает. Плюс-минус. Красота, ребята, весна. Вот затарили саночки, кан, ящик со снастями, термос. Сейчас Паша еще раскладушку возьмет и сядем в раскладушечку и будем балдеть. 4 у нас луночки там. Ну и посмотрим, время 5 часов вечера, может какой-то загар уже есть. Кайф. Кайф, ребят, смотрите, какие берега каменистые. Блин, как в Карелии. Полностью такие глыбы. Весь берег. Блин, красиво. Очень красиво. Все будет бомба. Нормально нам работает? Чё? Да. Охуенно. Так, ребят, ну чё мы прибыли на место. Мотыля у нас еще нету, взяли тут ребят. Загаров, короче, нету. Пока будем надеяться, что пока. Ну, хотим посидеть на лещика. Первый раз, кстати, пользуюсь, ребят, пучковязом. Тема прикольная. У нас вот как раз мормышка снизу большая. Ну так получается, видите, какой пучочек. Опа. Тает на губах. А на крючок так вручную. Мотыль уже такой плоховатенький, конечно. Сейчас мы с Саней посидим. Паша пошел туда смотреть дислокацию на отступление, если что. Завтра, если у нас загаров не будет, то будем смещаться. Будем, ребят, искать. Ну, щука днем не вышла. Щука днем не вышла. Только остается на вечер, на ночь. Будет судак или не будет. Посмотрим, короче. Да, мотылек такой слабенький. В общем, вот, ребят. Вот как-то так. Погнали. Шеволит тут, ребята. И тут.
тут, и там. Поставил 4 удочки. Как леща-то ловить надо, блин. Оп, есть. Сорога. Сорожка, ребят. Пойдет контакт. Сорога тоже есть, короче. Вот такая сорожка. Ну, охота леща. Ну все, ребят, установил 4 удочки. Лунки у нас были закормлены, мы с Пашей перед уходом тоже закормили. Ну вот шевеление, говорю, сразу что-то тык-тык. Я просто не представляю, как лещ клюет, как на удочку-то его ловить. Потому что он так же, как плотва может задирать. Или как-то там по-своему. Ну просто я знаю, что такой лещ, он клюет так же тихонечко. Вот у нас вечерочек. Посидим. Подождем загары. Ну и порыбачим на удочке. В этот заезд, ребята, судак, лещ. Обязательно. По-другому никак. В прошлую рыбалку у нас одна щука была, кто смотрел. Это было глухозимье. А сейчас вот весна. Поглядим, посмотрим. Чё, сорожка? Да, что-то небольшой. Ты что, там надо подсекать-то сразу, братан? А нет, ляпка. Давай ее за борт, братан, или что? Да. На засол? Да нет, пока за борт. Да. Вот, наловим покрупнее. Ништяк вообще. Так, а как тут это? Вот так? Что там, вообще разбили? Вот так, да? Ты на что делал, на низ сделал? Да. На мормышку, да? Да. Ну подразбили, я могу потом тебе сделать свежего. Не, нормально. Ништяк вообще на поплывок. Как я и мечтал. Леску туда в сторону, брату, понял? Ага. Потому что эта леска тонкая, она путается моментально вообще. Поклевочка такая прикольная, да, была? Тык-тык-тык. Ну, не крупно, видишь? Ну вот, значит, ходит, какая разница. Значит, крупно есть. Да. Подойдет сейчас. Ништяк. Хорошку тогда тоже надо, братан, отпустить можно? Да я что-то даже не знаю. Нет, Толяну там можно, в принципе, он уже говорит. Да и что- кошкам дадим. А, ну да, у нас же кошки есть. Пахнет. Вообще здорово пахнет. Угу. Есть, да? Да. Есть перемолот. Опа. Сейчас вообще. Давай, братуха, будем. Давай. Матушка земля, белая черепушка, для меня святая Русь. Та-та-та-ра-та-ра-ра. О, чаечек-то. Ништяки. Казахстанский, ребятки. Вкусный чай вообще. Заварной, блин. Классно. Ух! Да. На солнышке-то другой базар. Солнышко зашло и все. Ну что ты, где там у нас Леха-то? Блин, ребята, я так рад, что снова здесь. Классное место вообще, классное. Даже не в том плане, то, что вот домик там, да. Это все нормально, ребят. Но в плане того, то, что судачок, я судачка хочу поймать вообще. Потому что в тот раз не получилось, Ваша говорит, Андрюха, тебе надо приехать еще раз. По последнему льду. В общем, ну у нас уже был сбор, в принципе, давно. Билеты я покупал, заказывал месяц назад. Как бы примерно планировали. Вот, в общем, выскочили.
Ну, сегодня первый день, так что как бы завтра будем смотреть, искать. Ходить можно, бурить можно. Живец у нас есть, живца у нас много. Будем искать, комбинировать, что-то как-то переставлять. Пашка, кстати, пошел вот это в домик за этим, за бушлатом мне. У него сапоги с шипами. И как бы идет, цепляется нормально. А я тут вот так скольжу, короче, без... Блин, выложил, ребята. Выложил. Короче, надо сидеть, ребят, рыбачить. Короче, братулец у меня за шипами пошел. За шипами, за бушлатом. Я его быстрее сгоняю, потому что идти невозможно. Вот так скользить. Лед так чистый, гладкий. Скользко, аккуратно, не упасть, думаю. Травмируешься и хана всей рыбалки будет. Тут голову прошить. Вообще 3 секунды. Посидим, в общем. 7:30, ребята. Посидим на часиков 10. Посмотрим. Блин, вот сейчас выложил это лещ, ребят. 100% был. Блин, а я далеко. Волнки широко стоят. Ну что, мы вдвоем сидим рыбачим. Ладно. А вдруг поймаем, ребят, Леху. На удочку тоже классно. У себя-то я на комбайне нет-нет-то подлавливаю, но это не то. Это здесь-то совсем другое. Блин, прозевал. Тишина, ребята. Смотрите, как видно жерлиц. Охренеть. Видите, то, что светоотражайка не только на самом флаге, но и на стойке. Очень круто видно. Вообще, вот наш участок, пятак. Просто я вижу все, ребят. И соотношение сработки получается у нас не только вверх, но и низ видно. В общем, 2 пятна будет видно даже очень-очень далеко. Паша сходил разведочные, посмотрел, тишина на улице. Вот такой месяц висит, морозик, лед хрустит, прям жестко сидим, прям врук. В палатке тишина, ребят. Какие-то шевеления были, непонятное время, 10 часов. Потихоньку будем выходить вот туда, нам, на базу. Будем отдыхать. Сегодня не получается как-то у нас. Пока. Денек, ребята, и заканчивается. Все, добрались. Ну, сейчас что не ходить-то вообще. В прошлые разы мы тут просто реально так тяжело было. Сейчас, ну, просто вот так, раз, быстренько вообще. Паша, как обычно, занимается. Котлеты. Ну, это все с дома, ребята. Это все домашнее. Ну, живет, ребят, вот живет. Смотрите, классно как. О, вообще бомба. Так что все нормально. Самое главное. Что, посидим сейчас, поговорим. Поужинаем, да. Красота. У нас впереди еще вот только времени. Хотя вот так обычно говоришь, завтра еще, послезавтра. Летит на рыбалке вообще мама родная. Добро тут. Что не замечаешь? Сегодня ну что, дня уже и нет. Да, день уже нету, да. Хотя приехали с утра пораньше там. Ну понятно, да. Всю ночь ехали там. Как-то так. Ну, в общем, загарчик-то был один, оказывается. Вот. Завтра попробуем посидеть до обеда по поводу удочек клеща. Все равно попадем как-никак. Будем надеяться, так скажем. Ну а так что? Тепло, светло. Мухи не кусают. Че не жить так? Красота. Так что будем ужинать, ребята. Сейчас включим книжка какой-нибудь.
Класс.